Подели нутро, забери кусок, это музыка добро. Нажимали сок, клипы на порог. Я ветром унесен, городской смог. Мы забыли все. Как быстро достать 1000 рублей? Очень просто. Ты можешь поучаствовать в митинге. Продать бабушкины заготовки. Стать доставщиком пиццы. Зачитать рэп на улице. Открыть домашнюю лабораторию. Запустить свой стартап. Съесть наш по 1000 рублей. Подработать электриком. Или, наконец, просто зарегистрируйся за косарь. Все твои нервы убиты. Снова сидишь одинокая. Ломается твой механизм. Наши качели качаются. А время летит словно птиц. И наши сердца источаются. Я люблю тебя. Все твои нервы убиты. Каждый день я просто хай-хай. Постоянно просто хай-хай. Каждый день я просто хай-хай. Играть со мной не вздумай, ты точно проиграешь. Бросаю, убегаю, ведь только я играю с тобой как в PSP. Я нажимаю крестик, я нажимаю нолик, а после треугольник ты снова мне звонишь. Падали окурки, будто звезды с неба. Неприлично изношены, как шмот. Все любят BTS, а я люблю Blackpink. Бумбая. Лишь тебя искренности я говорю тебе мысленно, я прости. Лишь тебя. Мамин стиль — это высокий спрос. Мама любит рэп, мама босс. Мама любит кэш, кэш не вопрос. Тур по городам, по магазинам чёс. Мама любит КТЗ и Живанши. Мама отдыхает, так что не пиши. Убей меня своей любовью. Нет, нету никого хуже, чем я. Ты сама мне так сказала. Я здесь, если ты хочешь скандала. Покажи весь свой огонь, весь свой. Я касаюсь твоих губ языка. Никогда меня мама убедит ты того. Но я знаю, она врет все равно. Почему ты не хочешь с нами движ? Просто ходишь и молчишь. Nigga snitch, nigga hoe, nigga bitch, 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 nigga. I can smell a bitch, nigga a mile away. Я ночью делал то, за что мне утром стыдно. Я будто был во сне, я был во сне. И каждый такой раз мне все очевидно. Я ночью был на дне, я был на... I just took a DNA test, turns out I'm 100%. Bad bitch, you can't kill me. My way, or the highway, my way. Я бы жил в этом месте, в том самом моменте, когда мы летели на байке. Эти пальмы и ветер, фотопальмы в алом закате. Мы на гребне волны скользим и катим. Все, что так долго копили, тратим. Без тебя на сердце пусто, пусто, пусто. От этого так грустно, грустно, грустно. Знаю эти чувства. Розовый орбит рядом с парой окровавленных кет. Но дальше валит техаус и дымится суперлегкий кент. И если б даже небеса мне дали еще шанс, я б снова побежал наверх по этажам и камням вниз. Бак, скажи, ты давно свихнулся? 3 месяца назад. Я как-то проснулся, а у меня жена ананас. Уродливый такой.
Но я любил ее. Ты больше не важных ВК, и ты больше не важных моего сердца. Не трогай меня, покупай алкоголь или свитер, чтобы немного согреться. Ты больше не важных ВК, твое место пускай занимает мама такая из... Смотри, теперь мой каждый день как день рождения. Я все еще помню все твое презрение. Но как и сегодня не надо было знать твое мнение. Ты приползла ко мне на стерке кальмы. Сегодня утром в новостях плясали танцы на костях, ругались матом при гостях. А пару выпусков спустя еще одна винишка тян. Откуда взялась эта мохнатая фрикаделька? Это я фрикаделька? А ну пойдем видим. Стой! Ты что, ударишь даму? Она дама? First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up inside of the way that things have been. Ooh. Как дела? Да, нормально. Че делал? Тусил с пацанами. Да? А по-моему, ты тусил со своей бывшей. Как ты узнала? Почувствовала сердцем и дроп. Я не стану бегать, детка, я уже старался собирать осколки твоих сломанных объятий. Нет, не нужно плакать, я уже не раскаленный. Обещаю. Ну что ж, я снова на ЗОЖ. Забирай свою ложь. Ты был всем, но оказалось, что ты на тебе грош. Ты сам все поймешь и останешься в прошлом. Больше я тебе... Как большая злая собака, если изменишь любимый, я вырву все твои зубы, в коробочку бережно спрячу и сразу. Ты знаешь, о чем я? Я в новокроссах. Я холостяк, наглый ублюдок. Она хочет розу. Кис, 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 кругом я морский кот. Кэс, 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 лавы сквозь пальцы течет. Течет куда? Течет мой спрайт, течет мой джин. Тает в моих легких как дым, который я передам малышке с обложки Максим. Наверное, это мой... Ночью будет жарко, нам будет горячо. Я беру тебя за бедра и открываю еще. Будь со мной самой покорной. Они меня ненавидят. Они что-то делают в подвале. Эта девочка слышала, как родители говорили, что отправят ее в ад. Мне страшно. Просто захотел тебя в этот раз увидеть. Ты сама все знаешь и без слов. И несмотря на крики, я не хотел обидеть. Говоря проще, это любовь. Побежали за мной, тебя никому не дам. Совершаю разбой, но доверие. Ever since I was young, they said I won't be nothing. Now they always say congratulations. Worked so hard, forgot how to vacation. They ain't never had